чисто мифическую. Читайте. Есть очень много, я привел в списке, есть очень много видимых листов, которые каждый год, допустим, тот же самый Билл Гейтс публикует каждый год те книжки, которые он посчитал важными и нужными, которые он прочитал. Читайте их. Записывайте аудиокниги, слушайте их, когда бегаете, слушайте их в машине, читайте Это очень важно. Очень многие ребята почему-то... Когда я спрашиваю, какую книгу вы прочитали за последнее время, они не могут вспомнить, ну, не знаю, год прошел, полтора. Это очень плохо. На самом деле вы записаете в какой-то обстановочке. Это просто примеры виденных листов, которые вы можете сразу же найти и начать читать. Записывайте. У вас всегда появляются идеи. Если вы их не запишете, то большинство из них вы забудете. Часто студенты говорят, о, классная идея, вы нам ее дали, там, все, классно, пообщались со студентами, дали советы через месяц они возвращают, по ревью я вспоминаю, говорят, вот где эта идея. Ой, мы забыли. А что вы не записали? Вы, у вас это был первый приоритет, вы о ней забыли. Записывайте. Все идеи, которые у вас приходят в голову, записывайте. Вот молодой человек сидит с блокнотиком, молодец. Еще лучше, у вас у всех есть нормальный телефон. Записывайте в телефон. Зачем вам не Зачем, зачем вам бумагу переводить? Спасайте природу. Блокнотик это не круто. Спасайте природу. Ребята, у вас есть... Не застревайте в вашей компетенции. Это очень связано с первым пунктом. Если у вас получается ваш стартап, посмотрите вокруг. Может быть у вас получится какая-то другая. Следующий пункт. Я стараюсь уложиться в те пять минут, которые они обещали. Фундаментальные знания вам нужны. Без фундаментальных знаний, не понимая, что такое там алгоритмы, структуры данных. Хорошо. У вас ваш проект работает на одном девайсе. Вы наконец-то запустили его в какую-то фокусную группу, ваш издатель там сказал, о, классно, ну вот сейчас 200 тысяч человек зайдет. 200 тысяч человек заходит, ваш проект не работает. Не понимая каких-то фундаментальных знаний, вы не понимаете, что вообще происходит. А, учитесь, а, учитесь. Курсеры, Юдыни, Мис, Стэнфорд, U. Очень много образовательных программ, которые подойдут для вас. Допустим, на Курсера есть замечательный курс по стартапам на самом деле, он очень длинный. Он повторяется, по-моему, раз в год, но есть где-то записи. Курс великолепный на самом деле, он расскажет вам про все. Как найти деньги для стартапа, как его развивать, что делать, что не делать, про группу, про все остальное. Попробуйте, это вам очень сильно поможет. А, и последнее. Не забывайте про физические нагрузки, ребята. Занимайтесь чем-то, бегайте, занимайтесь баскетболом, футболом. Вам надо иногда отвлекаться от вашего стартапа, потому что со временем вы перестанете развиваться чисто за счет ваших физических возможностей. Я надеюсь, время вопросов. Я очень быстро постарался постоянно всех побежать. Я буду конфеты именно награждать за вопрос. Вот. Первая поднятая рука, уже конфетка, можно вопрос конечно, и вы <клес> Я хотел бы спросить, что насчет интернатуры? Вы говорили там Java, там еще что-то, а что касается веб-разработки, допустим, там Node.js, ну, Python, да. JavaScript. Да. И это тоже есть. замечательно. Все есть. Ну, у нас это называется фронтенд-разработка, то есть. Ну, есть ну, у нас вся категория называется фронтенд, но мы с ней помогаем в Одессе одна из сильнейших Sigma Software Frontend Group, которая сейчас занимается. Мы как раз разрабатываем программу, которую мы бы хотели точно так же посоветовать. Начало программы мы уже выложили на нашем сайте, как, как надо развиваться, допустим, с JS, с фронтендом и со всем остальным. Но будет еще более детальная программа, она опять-таки будет и на нашем сайте, и мы готовы отвечать на вопросы по фронтенду.

которые координируют открытие и работу с Львовским офисом. И сейчас мы ищем... Мы не претендуем на то, чтобы работать со всеми вузами. Я вам я вижу. Мы не претендуем на то, чтобы работать со всеми вузами вообще в округе. Мы стараемся работать с теми вузами, которыми интересно, которые не пытаются вариться там своей кашей и никого никуда не пускать. Я думаю, в течение ближайших двух месяцев, в начале мая, я буду делать несколько докладов по любовь. Мы будем смотреть, с кем можно разговаривать, с кем нужно разговаривать. Кто хочет с нами разговаривать, мы будем помогать. Да, да, еще вопрос. Я, я вас же... докину конверт, можете в кого-то попасть. Ой. Ой, Ой, мой вопрос. Если уже есть готовая команда, проводятся ли у Сигмы какие-либо тренинги по коммуникации и управлению внутри вот уже готовой структуры? Внутренние точно пробуются, внешние, опять-таки, я же говорю, надо, надо попросить, найдем площадку, где-то проведем. Но внутренние, смотрите, Сигма очень любит людей, которые учатся. У нас ну, очень тяжело остаться в Сигме внутри и не учиться, не развиваться. Раз в неделю в каждом офисе проходит как минимум один тренинг. Это минимум. Иногда бывает 4-5. То есть каждый вечер мы остаемся и... Тренируемся, общаемся на какие-то нравящиеся нам топики. Там может собраться 10 человек, может собраться 100 человек. Через неделю у нас как раз будут тренинги по личностному развитию, допустим. Можно одно да. уточнение. А если дистанционные такие курсы, как либо да. вот, то есть ремонт как-то этот вопрос решать? Если нет людей, которые есть люди, у которых нет возможности прийти и вот лично? Все наши тренинги мы проводим на самом деле онлайн, так как у нас очень много офисов. И сейчас мы готовимся делать это чуть-чуть более широко. Сейчас мы готовим пока вебинары, это будет по фронтенду, кстати. Готовим вебинары по фронтенду, которые мы, может быть, куда-то разместить. По фронтенду и по OpenStack. следующее, если это кому-то понравится, если мы увидим, что люди это смотрят, читают, развиваются, мы продолжим а после этого, возможно, расширим на какие-то открытые сессии, как открытые вебинары. если вы что, на данный момент еще нет этой перспективы? Нет, на данный момент уже ревьюются фронтендовские вебинары, но они будут записанные вебинары, просто записанные, которые можно будет посмотреть. Дальше мы будем уже смотреть, если эти выстрелят, если эти будут вам интересны, если будут подписчики... Вебинары можно на сайте. Да, они будут на сайте. Спасибо. Да. А планируются, ли, планируются ли тренинги для молодых преподавателей и для тех, кто хочет стать преподавателем? Да, мы... Спасибо за вопрос. Мы вот уже договорились о небольшом тренинге с детским политехом. Мы проводили такие тренинги для преподавателей политеха, мы проводили такие тренинги для преподавателей шага. Мы хотим проводить такие тренинги. Пару раз в год на территории одесского офиса, ну я по крайней мере сейчас говорю про Одессу, то же самое можно говорить, прикладывать на Харьков, Львов, как минимум. Мы готовы встречать преподавателей, делиться с ними знаниями, помогать им. Это окей. Это мы только за. Они планируются, мы можем их чуть громче анонсить. но тут опять-таки проблемы. У нас какие-то ограниченные ресурсы, соответственно, сколько преподавателей поместилось, так и получилось. Мы стараемся отбирать тех, кто больше интересуется нам. Обращайтесь, спрашивайте. Точнее, сколько помещается преподавателя? Да. В зале директора института компьютерных систем, она возьмет себе дело отделанную заметку. Ага, Светлана все. Григорьевна, да? да? Сколько помещается преподавателя? А мы стараемся преподавать, показывать преподавателям на нашей территории. А нашей емкости, емкости где-то есть для 15, есть для 20 человек, Конечно. это максимум. Пишите, опишите мне, вот здесь вот можете подать, фоточку сделать. Напишите, когда у меня будет такой ивент, у меня есть все списочки, кто хочет на стажировку, кто хочет попасть на какой-то ивент, пишите, мы приглашаем. Презентация там есть вот на флешечке, ее можно даже, наверное, переписать у вас надо. Еще вопросики? Я вам докинул конфетку, потому что до молодого человека я не докинул. Но... А, ладно, вторую, нет? Есть ли в вашей компании отделение Research and Development и реально ли попасть сюда на интернатуру, если есть? А, простого отделения Research and Development нет. То есть так, чтобы все вот сидели и ресерчами занимались, нет. А, но просто а, у нас есть Development и QA клабы, которые заменяют это, в котором вы можете поучаствовать, в котором постоянно обсуждаются самые последние топики, которые мы встретили, которые мы изучили, в которых мы общаемся. То есть нет стопроцентной загрузки на research development. Есть по желанию вашему, каждую неделю встречается development club, обсуждает какие-то новые вещи, получает задачи. Был клуб алгоритмистов, но мы его достаточно быстро закончили, потому что дошли до достаточно сильных задач и было не сильно интересно. Есть клуб ребят, которые занимаются дата майнингом, машин лернингом, вот такими вот вещами. Но это все в пределах какого-то узкого времени, не широкомасштабно, там сидишь месяц и только что-то Да. Есть у вас есть у вас разделение на бизнес-линейки? То есть какие предметные области вам ближе всего? У, у нас есть любимые наши области. Боже мой. Ну, вообще это большая промышленность на самом деле. Это энергетическая промышленность, это гемблинг, это немножко гейминга, это авиалинии, это железные дороги, это стартапы. Как, как таковая постановка, разработка стартапа любого. И сейчас очень много и проектов, и интересов у нас с big data. Не с машин learning, а именно с big data данными, с обработкой огромных массивов данных. А, у нас есть проекты с американскими рекламными компаниями. И там, ну, это, это интересно давало, это интересно вам. Спасибо. Спасибо. Мы, наверное, Евгения отпускаем. Отпускаем.